Всем привет! Давно меня просили переснять видео по вот этому ножу. Это у нас, вот, я думаю, видно. Workchamp XL. Вот такой, в такой большой коробочке в сравнении с другими коробками. Вот. Все как-то не было времени. Вот. Смысл в том, что качество записи было раньше очень плохое, вот, когда я записывал первый раз. Вот. Сейчас возможность появилась получше записать. Вот. И ребята просили как бы переснять. Вот. Долго не было времени, да и нож большой, и вроде как бы долго пришлось бы записывать, и что-то все откладывал, но решил все-таки записать. Ну, так как, может быть, возможно, нож поменяет хозяина, поэтому, думаю, все-таки надо записать. Вот, а то не будет позже возможности. Вот. Ну и начнем. Вот, значит, находится он в такой коробочке. Здесь написано, я не знаю, видно, нет ли, адреса всякие там. Здесь тоже что-то написано. Victorinox Sins 884. Я думаю, видно. Вот. Значит, вот что написано на торце. Тоже, я думаю, все это видно хорошо. Ну, начнем. Значит, тут коробочка снимается. Вот так он находится в самой коробке. Вот. Здесь у нас, как обычно, гарантия, все остальное. Здесь вот такая выемка внутри. Вот, видно. Ну и вот сам нож. Вот такой большой. Вот, все, я думаю, видели Workchamp обычный. Вот, он поменьше. Здесь практически, если, ну, полтора Workchamp. Вот. То есть вот большое количество инструментов. Конечно, тяжеловато его, как бы, им работать, больше коллекционная вещь, я так думаю. Вот. Но тем не менее, при желании можно воспользоваться многими из этих инструментов по назначению. То бишь можно использовать этот нож в тех же походных условиях. Так, значит, толщина сразу скажу, чтобы потом все равно будут спрашивать в комментариях. Так, 41 с небольшим, 41,5 где-то миллиметр. Вот. Значит, по длине, ну, это 111 модель. Тоже, я думаю, видно. Линейку подставил, примерно, чтобы наглядно было видно. Вот. Значит, ну, здесь, я думаю, не будем тут сравнивать, там, сколько он толщина. Все 111 модель видели, я так думаю. Вот, достаточно то, что толщину показал. Вот, значит, вот расположение инструментов. Вот так вот. Ну и начнем. Значит, здесь сразу вот что мы видим. Это колечко для темляка, для карабина, для всего, что нужно такого. Вот. Также здесь находится пинцет. Также выдвигается, как у всех. Вот такой пинцетик. Видно.
такая загогулечка здесь. Вот. Аккуратно засовываем. Все удобно находится в своем месте. С другой стороны у нас находится такой серой головочкой, значит, это у нас пинцет. Пинцет очень удобный, особенно вот в лесу, там где-то что-то, или там, ну, занозу вытащить, там еще что-то. Вот такой вот пинцетик. Я думаю, все видно. Вот. Так, дальше здесь у нас что находится? Значит, на тыльной стороне здесь у нас вот такой штопор, 4-винтовый. Вот. Кому интересно, кто увлекается частым отдыхом, вот, и, ну, я имею в виду отдыхом в более расширенном плане, вот, чем обычный отдых. Вот очень даже пригодится. Такая удобная штука. Так вот, я думаю. Вот, значит, к этому штопору еще прикладывается. Здесь у нас есть такая мини-отвертка. Вот, очень удобно подкручивать болтики на очках, если кто очки носит. Вот. У меня на других моделях тоже есть, вот, так как сам ношу очки. Так что это вещь удобная. Она вот так вот винчивается. Я думаю, видно. Кручиваешь, и вот она вот так вот располагается. Вот. Так, дальше, что у нас на тыльной стороне? Это вот такая шило-развертка. Все его знают. Очень удобная штука. Значит, делать отверстие в ремне очень удобно. Вот. Даже можно фанерку просверлить. Вот здесь находится вот такой вот кромочка такая у нас режущая. Вот. Есть, значит, отверстие для нити. Можно, значит, обувь прошить или палатку там, еще что-то. Вот. Ну, кто чего может этим делать, кого что-то интересует больше. Вот. То есть вот такой шилоразвертка. Дальше. Здесь же у нас находится вот такая плоская отверточка. Вот, я думаю, видно. Такая. Здесь немножко скос на краешке. Для удобства очень хорошая отверточка. Где-то усилие какое-то можно приложить, крутить. Вот. Здесь, значит, у нас больше ничего нет. Дальше, что у нас тут располагается? Ну, основное, что для ножа, это у нас вот такой клиночек. Клиночек запирается ригельным замком таким. То есть здесь отдвигается он на себя, и клиночек складывается так вот. То есть сложить, можно опять открыть. Вот, я думаю, видно. Замок двигается, раззащелкивается. Вот. Здесь на нем написано на клинке патент. Victorinox is made со стороны. Ну, тут неудобно немножко смотреть. Нет, плохо видно. Ну, вот так вот, наверное, лучше. Вот. Если уж сильно кому это интересно, может быть, видно. Вот. А здесь патент. Вот. Следующий у нас идет здесь с зацепом вот сбоку. Вот такие плоскогубцы. Или большой как бы пинцет, как бы считается. Некоторые так его считают. Но, тем не менее, пинцет не пинцет. Здесь вот есть вещи для обжима. Такой инструмент для обжима проводов. Здесь вот. Вот. И вот тут вот, если видно, можно проволочку одну обкусывать. То есть вот
кто-то мины обезвреживает вот, для таких вещей. Ну, вот. Конечно, большой провод не обкусишь, но тем не менее. Ну и где-то что-то ухватить. Я вот, если вот обувь прошиваешь, когда, я вот иглу иногда им вытягиваю таким вот. Ну, значит, у меня еще свиш-чемп. Вот. Вот с такими, значит, плоскогубцами я, значит, ими пользуюсь. Вот. Очень часто. Вот такие. Очень хорошие плоскогубцы. Вот. Значит, здесь еще что внутри под этими плоскогубцами находится вот такая крестовая отверточка. Вот так лучше видать. Вот. Она подпружиненная. Вот. То есть, я думаю, вот так видно, вот она пружинит. Она находится под плоскогубцами. Вот. Можно вот так сделать, и она уже как бы не складывается там. Немножко держит. Вот здесь двойка, что ли, я не знаю. Вот крестовая отвертка. Вот. Немножко, конечно, коротковато, но тем не менее такая достаточно мощная. Вот. Отвернуть можно свободно. Вот. Ну и складываешь, значит, вот так и раз внутрь закладывается. И закрываем так вот плоскогубцы, значит, отвертка находится внутри. Раз, все. Ну, вот следующий инструмент это у нас сейчас. Так вот, значит, открываем вот такой срейтерный клиночек. Вот, тоже под пальцем, значит, выемка здесь есть. Подногтевая, вернее. Вот, чтобы достать удобно. Ну, как бы можно использовать как стропорез. Вот, очень интересный такой ножик. Вот. Я думаю, видно хорошо. Такой серейтер здесь. Дальше у нас располагаются всем известные виксовские ножницы. Очень хорошие. Ну, вот, не буду я сейчас демонстрировать, так как все их знают прекрасно. Всеми ими довольны. Вот такие, значит. Здесь пружинка стоит, так же как на плоскогубцах. Вот. Можно спокойно ими пользоваться. Вот. Так же как под плоскогубцами, значит, под ножницами находится отвертка крестовая, также только более меньшего калибра. Я думаю, видно. Вот такая вот. Она подлиннее, как раз вот ей вот удобно пользоваться, где-то какие-то отверстия, чтобы можно дальше просунуть, чтобы болтик отвернуть там какой-нибудь. Вот. Я думаю, видно хорошо. Вот такая, значит. Также подпружиненная. Пружинки закладываются под ножницы. Вот, ножницы. Так вот закладываем. Все, защелкнулись. Следующий у нас инструмент это вот такая пила по металлу. Здесь видите, насечка идет. Вот. Металл распиливает. Уже пробовали, правда не этим ножом, но тоже виксом. Вот, у меня был Атлас, вот, я им пробовал, значит, трубу перепиливать, ну, как она, водопроводную. Вот, все нормально отпиливался. Значит, по бокам находится два напильника, вроде как считается, здесь он немножко погрубее, здесь более мелкий с этой стороны. Я думаю, видно. Вот. Ну, можно использовать, как некоторые используют, заместо пилки для ногтей. Вот. Тоже неплохо работает. Вот. Значит, рядом у нас здесь находится еще одна пила. Тоже ее все прекрасно знают. Тут такая злющая пила по дереву. Я думаю, видно очень хорошо.
Вот, все ее знают, пилит прям только пыль столбом. Вот, так что очень отличная пила. Вот. Дальше, что у нас идет? Дальше идет два инструмента. Один такой спорный, вернее, вот этот нормальный, то есть двух положений открывается. Это комбо-открывашка с отверткой средней. Вот. На ней имеется здесь вот для снятия изоляции с проводов такая прорезь. Ну, кто пользуется, кто нет, я редко пользуюсь. И, ну, тем не менее, она работает. При желании можно это дело провернуть. Вот. И, значит, отверточка вот такая вот. Вот. Ей также можно открывать и консервы, и бутылки, и банки стеклянные. Очень удобная штука. У меня на Хантере вот точно такая же стоит одна. Вот. Работает только так. Вот. И второй вот инструмент в этом же ряду с ним, вот, он какой-то немножко спорный. Это как бы считается, что они располагают, значит, этот крюк вот, для очищения грязи с копыт. Это обычно он находится, значит, для всадников. Тоже ножик есть, он по типу Хантера, только, значит, вот там заместо серейтера, ну, клинка есть вот такой крюк. Ну, считается, что это как бы очищать, ну, представьте сами, здесь клинком будете резать там хлеб, там колбасу, и здесь тут будем очищать грязь из подков. Глупо, я считаю. Но, тем не менее, ну, может, для чего-то другого можно его применить. Вот. То есть крючок, он есть крючок, может быть, что-то где-то поддернуть там или еще что-то, я не знаю, чтобы руки не пачкать. Вот. Очень даже неплохо. Вот. Но тем не менее. Вот. Значит, следующий у нас есть вот такой здесь дополнительный клинок. Он фиксируется также, значит, на обычную пружину миксовскую здесь вот сзади. Вот. Замка у него как такового нет, только, значит, сама пружина. Вот. Вот такой клиночек. Надписей на нем никаких нет. То есть вот он такой клин. Вот. Обычный, как бы типа Боуи, что ли, как там, я не знаю, клип-поинт. Дальше, значит, что у нас тут имеется. Есть у нас вот такая парусная игла. Кстати, очень полезная штука. Вот. Здесь больше ничего нет такого на ней. Значит, ни ризок, ничего. Это значит, что ключ для таких влажных, значит, яхтенных или там судоходных, там проходных, там я не знаю каких, значит, болтов. Вот. И вот сама, значит, эта игла, она может еще применяться как для прошивки вот брезента. Еще что-то сюда вот нить тоже засунуть можно, так же как и в шило. И можно палатку тоже прошить там, или, не знаю, брезент сам. Вот. Очень даже полезная штука. Ну, я не знаю, что-то можно еще придумать, чтобы можно делать там. Вот. Люди у нас головастые, что-нибудь придумают. Вот. В общем, такая штука вот. Ну и вот последние два инструмента, которые здесь находятся, это вот две открывашки с отвертками. То есть вот одна, это у нас открывашка консервов, тоже ее все знают прекрасно. Вот. Такая функциональная штука. Кроме этого, у нее, значит, на кончике здесь есть плоская отвертка маленькая. Также она может открывать и крестовые болтики, отвинчивать. Вот. Тоже часто использовалась. Ну, вернее, на этом ноже она не использовалась, но тем не менее я пользовался такой открывашкой. Вполне реально открыть и банку и отвернуть что-то. Вот. Ну и вот, значит, последний инструмент. Значит, открывается тоже в двух положениях. Это у нас отвертка плоская большая и открывашка для бутылок или банок стеклянных. Вот. Также на ней здесь есть прорезь для снятия изоляции с проводов. Вот. Открывается она в двух положениях, то есть фиксируется вот так и вот так. Тоже плотно держится, спокойно можно и отвинчивать. Вот.
такая отверточка. Ну, вроде все сказал. Да, и вот ну, спросят, вот, а как носить его там, только если в сумке там или еще что. Ну, я не знаю, вот я приобрел когда-то в свое время такой чехольчик. Ну, вот здесь еще кармашек, то есть сюда можно что-то класть еще дополнительно, как мультитулу. И вот вполне раз, вот он сюда убирается, очень даже неплохо. Темлячок какой-нибудь привязать, чтобы доставать можно было. Вот такой чехол на липучечке. Вот здесь у нас так вот. То есть вот комплект интересный такой, нормальный. Вот. Ну, конечно, это чехол не от него, можно и викториновский какой-нибудь приобрести для него, я так думаю. Но тем не менее. Вот такой ножичек. Значит, Victorinox CS Champ XL. Ой, WorkChamp XL. Вот. Относится к 111 мм ножом. Ну, всем всего доброго, всем пока. Вот все, что хотел, показал.